Нет, что? Дай Ну что голову-то высунул? Зачем? Иди сюда, не высовывай голову. на него слово. Папа, почему все машины быстро несутся? Не знаю. Ой, ты видел это? Да. Стрелочка вот так вот как. Почему все люди бегут? Да, мам, если хотя бы долга. Он, Nissan. Папа, а ты видеоблог снимаешь? Просто видео А для кого? для себя.
Но это ветер дует. Ветер. Да. И дождь сносит. Да, ветер капли сдувает. Вот маленький огонек. Ручки убери оттуда. Ты видишь? Ты видишь, мам? Всегда все огоньки подключены, не все. Да. И в кафе. Нет. Вот. Россия. Почему там в том воздухе